Коми прибыла делегация Гродненской области Республики Беларусь. Возглавляет ее председатель облискома Владимир Караник. Также в составе делегации представители ведущих предприятий, научных организаций Гродненской области и Минска, посольства Республики Беларусь в России. Сегодня с утра гости почтили память погибших солдат Великой Отечественной войны и участников локальных военных конфликтов. А позже обсудили вопросы сотрудничества регионов в образовательной, сельскохозяйственной и других промышленных сферах. Также гости примут участие в выставке достижений «Достояние Севера». Она открывается завтра в Сыктывкаре. Татьяна Супряткина подробнее о сотрудничестве Коми и Беларуси. Соглашение между правительством Коми и Республикой Беларусь о торгово-экономическом, научно-техническом и социально-культурном сотрудничестве действует с 2020 года. А с Гродненским облсполкомом взаимоотношения начались еще раньше. В 2016 году была сформирована рабочая группа по сотрудничеству Сыктывкара и Могилева, Ухты и Гродно. По итогам прошлых лет Беларусь занимает 14 место из 115 стран по товарообороту с нашим регионом. Мы экспортируем древесину, бумагу и картон. Они отправляют нам пластмассу, краски, лаки, красильные экстракты. Но в этом полугодии товарооборот значительно упал. Введенные санкции против наших стран снизили показатели. Если смотреть конкретно по результатам текущего года, да, действительно произошло достаточно существенное сокращение поставок, в первую очередь, продукции из Республики Коми в Республику Беларусь. При этом по всем остальным группам товаров ситуация не такая однозначная. И могу сказать, что вот если смотреть статистику Республики Беларусь, то мы по большему количеству товарных позиций все-таки приросли. Точно так же и у вас. Ситуация неплохо складывается с поставкой традиционных товаров, к которым относятся бумага и картон, которая выросла более чем на 50%. Увеличились поставки волокон синтетических из Коми в Республику Беларусь точно так же более чем на 50%. В то же время из Беларуси, например, увеличились поставки нефтехимической группы товаров. За 6 месяцев товарооборот снизился на 37 миллионов долларов. Но для белорусов Коми – перспективный регион для создания новых совместных производств. В республике максимально комфортные условия для ведения бизнеса, взаимной торговли и роста инвестиций. Коми занимает 23 место в национальном рейтинге состояния инвестклимата в субъектах Российской Федерации. Выясняется, что только одна товарная позиция подсанкционная дала вот такое снижение. И мы надеемся, что за оставшееся до конца года время у нас есть все шансы это падение отыграть. Учитывая, что по всем остальным позициям мы регистрируем существенный рост товарооборота, где-то кратный рост товарооборота, у нас есть возможность этот 2022 год закончить с показателями гораздо лучшими, чем в 2021 году. Сегодня необходимо совместными усилиями поддержать бизнес, чтобы сохранить все договоренности и вернуться к прошлым показателям. К Новому году эти цели должны быть достигнуты. Такие амбициозные планы звучат на встрече. Сегодня белорусы подписали соглашение с торгово-промышленной палатой Коми и высадили деревья на территории Лузалес. Теперь ждут с ответным визитом нашу делегацию. По договоренности поездка состоится в 2023 году. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, телеканал Юрган.